пыль не будь ласка Ой, Здравствуйте Привет Откуда вы так? Как так? Резко, ребята были, говорили, говорили, сбежали Чего Куда это? Прерв... Чего это? разговор, прервался А, ну так бывает иногда Платформа да. неустойчивая, очевидно Да они с Казахстана были А, я понял А вы откуда? В Лос-Анджелес, Калифорния. О, вы... Ты ж боже. Хочу сказать огромное спасибо, так сказать, народу американщины за выбор этого президента. Это круто. Спасибо. Это круто. Пока, вы, знаете, пока да. Вы, пока да. Вы нам помогаете эту войну завершить победой? Это я знаю точно. Это я знаю точно. Завершить победой и полный, полным уничтожением Украины и украинцев. Зачем их уничтожать? Ну, потому Тормально что живые это, люди. какие? Их не существует. Это все русские, просто они неправильные. Им там что-то вложили в голову, какие-то проп... Ну, вложил еще, насколько я знаю, Ленин. не до Ленина. Чего, нет? Нет. Вложил этот самый. Есть воспоминания Романа Шухевича. Так он был после Ленина. Не... А? Роман Шухевич был нет. после Ленина. Нет, нет, нет. Я, дайте договорить, uh -huh. так его дядька служил в австро штабе, uh -huh. и вот они, когда империя царская распалась, они создали Украинскую народную республику. Uh -huh. Там была западноукраинская еще ЗУР, но она там чуть-чуть побыла и вошла в состав ОНР, uh -huh. и вот они uh -huh. притащили этого Грушевского историка, uh -huh. поставили его, ну как по-русски сказать теперь, старшим, ну или президентом что ли, uh -huh. Вот. И когда вопрос, а там же в Закарпатье после всех событий бывших осталось очень много русинов. Они сейчас там русины живут. И сказали, будет национальность русины на Украине. А, шо, шо, а, вот, а там стали возмущаться, дядька вот, а Шукевич сказал, какие русины? Это Украина, значит, будут украинцы. Вот так в 1916 году появилась национальность украинец. Вот это же украинские... Да Он я с вами пейс -пейс. абсолютно согласен. Я просто же хотел. хочу сказать вам огромное спасибо за ваш выбор. Вы гражданин США? Да. Это, это очень правильный выбор, очень правильный. Я не знаю, правда, что будет после этого с США, э, да и пофиг на самом деле. Скажите, нафиг она нужна эта Америка? Да. Я вообще считаю, да. что вот этот Йеллоустон, Йеллоустонский парк необходимо использовать в интересах Россиюшки-матушки. Как вы считаете? Ну, мой дорогой, это же не от нас зависит. Да. А как туда... Там же туда хрен пройдешь. Вот, да ладно, дело. я вас умоляю. Куда... Берингов пролив 3 километра. Что Нет, там... я имею ввиду в виду в Елостоун, в этот парк. Ну, мы будем использовать там своих там. людей. Ну, уж думать... там, же эти, там же эти самые егеря ходят. Там охрана, скажем так. Вы что, не и знаете, что там... такое спецназ главного разведывательного управления? Я только могу <с> читать и догадываться, Но... что в книгах написано. Ну, это же, это же волки. Ну, слушайте, у них была сильнейшая команда, выкил, по-моему, которую... А это КГБ. А я про, а про группу генерального штаба... А я про... Это КГБ. КГБ это не то. Я про армейскую разведку, армейский спецназ. Это альфа была или как? И альфа, и импел имп, это все были КГБшные структуры. А я говорю, про а, спецность. Я, я читал название, я не знаю, я не в этом не разбираюсь. От зараза. А сейчас на нас летят дроны из Харькова. Ах ты ж гадость какая, понимаешь. А вы где а сидите? В Белгороде. О. Че? О. Так это рядышком там, да? Ну, рядом, конечно, рядом. Все, жду, пока мы зайдем в Харьков. Вот уже три года идем 30 километров. А все из-за вас. Лично из меня. Конечно, вы же налоги платите США? Да. Ну. Я уже не плачу. Я уже на пенсии. Я не плачу. А это все, знаете да. ли, фактики в мире галактики. Я то ту... не ядец. Я то не ядец. То не ядец, то уголовное преступление по уголовному кодексу Советского Союза. Было дело, было. Ну. Было так. дело. Так что думаете? Так и продолжим сотрудничество. Я не знаю. Они должны, я понимаю, что этот, этот клоун Шут Гороховый опозорился в Белом доме. Как опозорился? Не вы не только не что. что говорили, что вы молодец, и говорили на мои, на мои слова благодарности, что вы поддерживаете, а теперь опозорился. Ну что вы, правда? Ну, поведением своим. Ему предупреждали, одеться как положено, это овальный кабинет. Пришел в шароварах своих. Вы что? про кого? Вы про Зеленского? Да. А вам-то что до Зеленского? Мы же с вами люди да, русские. Это некрасиво, ребята. Мы же да, ну, с вами слушайте, люди русские. Вы воспитывались, мы воспитывались. Какое-то событие, мероприятие. Наша Ничего с вами воды? задача уничтожить вот эту вот бандеровскую оплот, так сказать, э, фашистующих фашистов, фашистующих на фашистских фашищинах. Я вас призываю, я вас призываю к этому и призываю продолжать в том же духе. Следующая в нашем списке Европа. Я думаю, что это будет Молдова. Потом страны Балтии, возможно, Польша, а потом Берингов пролив. К вам, к вам, батенька, готовы нас встречать пирогами? Так что мне, блины идти тепечь. Но это через годик, я думаю. Через годик. Неважно. Сейчас как раз сегодняшнего числа пост начался на 40 дней перед Пасхой вот, к сожалению, сейчас не смогу печь. В смысле? Через 40 дней, пожалуйста. Хорошо, замечательно. Но 40 дней у вас есть, в принципе, заготовьте там муки, все эти вещи, и, и мы придем. Я уже, знаете, по вчера, позавчера поехал, купил специально пакет корейской муки. Ну. Она такая чуть-чуть желтоватая. Ну. Блины из нее изумительные. Ну вот этот ваш портер... Да. ушами, конечно, был шикарный. Мы поддерживаем Украину, поддерживаем. А, бац, с нами в друзьях, а? Это вы молодцы, молодцы. Настоящие такие власовцы. Это вы, это да, вы круто да. так, да. Это вы молодцы. И американцы настоящие. Только что показали интервью Трампа. Вы, говорили, вы же обозвали его диктатором. Да uh -huh. Я такого не говорил. Такого так не это не, не сегодня. Я это видел несколько дней назад. Я сегодня видел. Я сегодня видел. А, вы я сегодня думаю. посмотрели. Ну, Виталий. по поводу Йеллоу Стоуна. Mm -hmm. Вас как зовут? Виталий. О, имя у вас хорошее. Наше. А да я сам я сам хороший. А сам вы откуда? Родом. Советского Союза. Ну, да? я понимаю, но откуда? А как вы думаете? Ну, не знаю. Белгород. Ну, где-то. Орел. Между ними. Тула. Пряники. Со мной опасно. Вооруженные люди в Туле, вы знаете. Понимаю. У нас и жены. Так такие. у меня к вам Жан предложение. Сейчас работать. вы живете, вы сказали, в Калифорнии, да? Ну да, да до Еллоустоуна далековато. Потому что у вас там какие-то а, родственники нет. есть. Друзья. Нет, друзья. Знакомые нет, есть знакомые в Сан-Франциско. Давайте-ка, батенька Виталий, я запишу ваш телефон, и мои офицеры по связям с вами свяжутся и будем работать. А что смешного я говорю. Вы же, ну, я вижу, вот, смотри, человек нет, во всех нет, отношениях нет. положительный. Ну что вы, ну, зачем вы отказываетесь? У вас что большая американская нет, пенсия? Нет, нет. Ну, мне на жизнь хватает. А так да. будет еще больше, мы помогаем своим людям. Мы своих не бросаем. Я халяву, не Это не халява, я вам халяв... придется работать. Я не понимаю, почему вы отказываетесь. Не, я на такое не подписываюсь. На какое такое? Вы же патриот своей да, страны. Человек, дайте спокойно пожить, дайте спокойно пожить. А у меня... Так вы неужели не хотите да, счастья мая, своей мая. стране? Родине своей. Моя, моя страна Советский Союз. Так восстанавливаем, Жаш, потихоньку. На очереди вот. Украина, потом Молдавия, потом США. А как, Помните, как, ну, а как, вы, Помните? Как, как вы хорошо в Украину, Молдавию, как вы восстановили? Помните, как э, герб Советского Союза? Весь земной шар, так сказать, в колосьях пшеницы. А что помню? У меня паспорт Советского Союза. Вот, видите, паспорт. как хорошо. И США, да. я считаю, тоже туда включать надо, в Советский Союз. Да. Я думаю, а, а, с кем вы, а с кем вы на украинском говорили? С, с соседями из Харькова. Но я знаю украинский О. язык. Странно, а почему они на украинском говорят? Харьков всю жизнь был русскоязычным. Ну, многое за последние 10 лет изменилось. Ну и ужас какой. Ужас какой. Ну, я-то знаю, я прожил здесь всю жизнь на границе. Я вполне себе спокойно владею украинским языком. Вот этим, придуманным в Австро-Венгрии. Да, да. Ну, это... Основа была русский, потом от, от, в Западной Украине да, добавили... Да я помню, помню, еще этот Иван Котляревский написал Энеиду, помните? Он, он не написал, он ее переписал. Ну, безусловно, да, безусловно, конечно, ну, конечно. Он видит виде щетки ее перевел. Ну, конечно, а конечно, конечно. ну, на несуществующий украинский язык, конечно. Да, там сужик такой же, мама не там да, на Западной да. Украине... Одно село может другое не понимать в разговоре. Ой, ну, батенька, ну разве это важно? У нас-то тоже бывает такое. Ну разве это важно? Нам-то ну, нам что важно? Нам, чтобы во всем мире был русский язык, а вы отказываетесь работать над этим. Что делать? Он во всем мире не будет. Ну, миллионов триста говорят на нем. Миллионов ну, 300. так это разве мало? Надо, чтобы все 7 или 8 миллиардов говорили. Ну, ладно, китайцев оставим. Миллиардовый что-то погореть. Да, да, не будем, не будем, не будем так Там сказать... Да, Китай, китайцы полтора миллиарда. Не будем торопить события, вернемся к китайцам чуть-чуть. Китайцы, индейцы примерно столько же. Ну, с индусами мы договоримся вообще легко, с китайцами могут быть вопросы, конечно, это да. А с ними всегда были. С да, с всегда да, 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 вот это вот они несговорчивые. Начиная с Нара Зидуна, еще когда он да, порвался, с да, чертки да, да. сбежал. Да, на да, да. Все, да. Все помнится, все. Открыл, знаете, как вот Виталий, Виталий, да. Открыл недавно э, словарь Ожегова. Тоже да. искал аргументы в беседах с э, вражескими... Оже... по-моему, правильно, Ожегова. Это не важно. Ожегова. Наверное, вы правы, возможно, и Ожегова. Да хоть, хоть Ожегова. Это вообще не важно. Нет, Ожегова. Там, там Ожегова, Ожегова, Ожегова. Ожегова. Есть и даля, и много словарей. Ну, да, даля, да, да. ну, Даля это как икона, скажем так. Ну, икона, икона. Казак Луганский все-таки даль. Ну, даль? Он да. он датчанин по национальному. Да, да. Но у него. Ну, я русский по духу. У него псевдо ну, было русский. Казак Луганский. Но это не суть. Это опять-таки не суть. Я же искал аргументы в спорах. Вот то, что мы с вами обсуждали по поводу историчности языков, страны и так далее. Ну, ну, Знаете, какая беда вот получилась, у меня облом вышел. И аргументов пока не могу найти, честно. Может быть, вы мне подскажете, Виталий? Вот давайте в, попробуем. В самом большом словаре, нашем толковом русского языка, вот который на сегодня издан и в России, и в Советском Союзе, максимум 160 тысяч слов. 250. Я не встречал, подскажите словарь. По-моему, удали там. Или... 160 тысяч слов. Нет. Удали нет. 150 удали еще меньше, чем у Ожегова. Может, опечатка была, но было 250. Поэтому я, я говорю, может быть, отпечатка, я допускаю. Ну, так -то, я... Который, который правильно. Принимал, может а, я, а я беру словари, вот их словари, а там самый маленький 260 тысяч слов. А это не имеет значения. Это не имеет значения. Аргументируйте, мне да. интересно потому что они могут на одно слово дать кучу синонимов этому слову. Так это же есть одно богатство слово... языка. Ну как по-русски, -по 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 как? Прекрасный, чудесный, красивый, удивительный, вос восхитительный. На украинском одно слово, чудовый. Ну это, не, это на самом деле не так. Э -э а нет. Нет, не, не на самом понимаешь. деле это не так. А как по-русски горизонт? Горизонт, а ну, так это иностранное слово. Правильно, а русского-то нет. Русские слова? нет, русских слов много. Просто русский язык в себя все впитывает. Впитывает другие слова. Которые... еще Пушкин возмущался. Ну панталоны, фраг, жилет. видите ведь этих слов на русском нет. Ну да, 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 да. да. А на украинском есть. И вот, и вот как мне парировать, вот, э, на украинском хорошо, они отсюда, есть. Хорошо, на украинском как будет тогда зонтик. Откуда я знаю. Ну вот видите. Ну я же не украинец. Да, и я нет. А я вам могу сказать, как зонтик. Это Горизонт. Слово. Нет, зонт это парасол. Mm. Парасолька. Ну, пар... ну, правильно, ну хорошо, ну вот приведу я им в пример, они мне. Они, была... они, они мне, они женщины... мне в пример приведут тысячу наших заимствованных слов. Нет, была эта женщина из Закарпатья жила две комнатки. А, продавал, то есть вы бандеровца и... там у себя, да, пригрели? Да, да, но она... А Предлагала я вам она работу заработка. предлагал, понимаешь? а? Ненадежный его человек... А я, да. то, я тут, мой дорогой, я тут подрабатываю. Ненадежный его человек, ненадежный, я смотрю. А, не да, на ту, да, не да, на ту да, мельницу да. воду льете. Ах, сомнителен да, ты, батенька, сомнителен... Знаете, когда она сказала, как на западной Украине зонт, на, зонтик, наверное, называют. Я чуть не упал. Разщепирка. Вот такие глаза были у меня. Ну, мне Таких это ни слов. о чем говорит. Ну, наверное, то, то, что раскрывается. Ну да, расщепирка. Ну, да. Но это вообще ужас. Понятно, что там смесь дикая, слово. Так а у нас не смесь. Не, у нас есть, да, у нас порядка одних французских, по-моему, около 20 тысяч за Ну, и как можно им рассказывать, что у нас язык древний и охрененный, если у них даже в словаре слов в два раза больше. А, на аргумент, а на аргумент... Как у них может быть больше слов, если в русском алфавите 32 буквы? 33, да? 31 и 2 знака. 33. И... А в украинском 26. Это в английском 26. Было 26, сейчас это 32. Это в английском в 26. 26. А да, знаешь, сколько 22. слов было в самом среднем словаре английского языка? Знаешь, сколько слов, Виталий? В английском 450, по-моему. 900 тысяч. Ну, я такого не встречал 900 тысяч. Я же искал я, аргументы. Я, я, я вам верю. Я просто говорю, я не встречал. Я встречал 450. А у нас 150. Ну, 160, если быть точным. Но, в английском больше, я понимаю, но в английском больше технических слов. Больше технических слов, чем разговор. Ну, да ладно. А Шекспир на каком языке писал? Нет. Я говорю на английском. Хорошо. Но... А Металлика песни на каком языке пишет? Мой дорогой, это на английском. Но в жизни, вот брать словари, там больше технических слов. А ты любишь Металлику? Да. Yeah. А какую ты музыку любишь? Там... Я, я на, русской, на русской культуре. Вы, Лепса понимаешь? любишь? Ой, боже, сохрани этого пьяницу. Этого. Ну ладно, этого как его? Од, одна, пья... одна, песня у него, рюмка водки. Называется. Ну а этого, как, как его, скажи мне, Э, э, ну, 3 сентября, как его забыл. Я календарь а перевернул ты. и снова водки накачу. Шуфутинский, матья. Ай, у Шуфутинского есть хорошие песни, не спорю. Он него, кстати, он тут кабак держал, атаман. Я был в нем, он потом закрыл его, продал, в общем. В этом Пеха выступала, приезжала на Астроли. А до меня к нему этот приезжал, по-моему, покойный Кобзон. Прям покойный он, приезжал? А? Прям покойный нет, приезжал? Ну, нет, но он, он, он уже покойный. Круг? Нет, они... нет, выступал, кто же еще выступал здесь? Ну, и старого поколения, я не помню. Кто-то, я бы сказал, выскочил. Раз, а, раз, два, нет, три, два. Нет, потом приезжал этот самый здесь... Уже в Лос-Анджелесе ресторан Базар его держат Мила и Аркадия они ташкентские. Кто там? Фару, Фарух Закиров. Яла ансамбль. Угу. Очень круто приколоться. Да, да, да. да. Угу. Вилли Токарев здесь выступал тоже, приезжал. Угу. Угу. Ладно, это все как бы лирика. Это мы с тобой уже обсудили. Да. Я согласен, Кобзон – выдающийся деятель русской культуры. Тут даже не поспоришь. А, а вот... Я вовремя родился запел пел вовремя красивые песни, нужные песни. Да, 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 ядерному миру, нет, нет, нет. Да, да, вот. да. но И... все равно Магомаева не переплюнуть никому. Да, ну ты что, все-таки давай вернемся к елоустонскому э, природному забавению. Вот чувствуется у вас военная закалка, жилка вот эта, что-то сделать такое, чтобы... Ну я же вижу, вижу человек в принципе готовый к сотрудничеству. Не понимаю, что останавливает. И главное, что сотрудничество-то гордое, благородное, понимаешь? Я, вы за седину что ли? Нет, я за идею. А идея прекрасная, идея прекрасная. Ну, Вет. Они сами тут, только... они сами как на пороховой бочке здесь, вы знаете. Ну, так надо помочь этой бочке э, приобрести ее истинно. Фитилек, фитилек за ну, конечно, а как иначе? Ты представляешь, насколько всей, планете, насколько всей планете легче будет жить. А ты вернешься домой в Россиюшку А смогу ли я? А что, да, самолеты-то еще будут летать? Я не думаю, что после этого что-то может летать. Да ну перестань. Будет, будет. Более южные страны перебирать. Хорошо, я, река, у меня я... есть доступ к, к подводникам нашим. Мы тебя стратегическими подводными лодками эвакуируем. Компрессия, не-не-не, ребята, под водой не для меня. В смысле, компрессия это для водолазов. А в лодке давление такое же, как на поверхности. Я туда не люблю, вы знаете. Я же не люблю. А родина как же? Паспорт у тебя советский. Паспорт у тебя советский, а душа у тебя американская, вражеская. Сомневаюсь я в тебе. Сомневаюсь, понимаешь? Спасибо, спасибо. Спасибо, мой дорогой. Не наш-то человек, не наш, не наш. Раз... Да. Разочаровываешь ты меня. Да, я знаю, я знаю. Сильно разочаровываешь. Да, я знаю. Бандеровцев я содержишь. Я человек мирный, это вам надо искать такого. Железного Феликса. Так я тебя и прошу, телефон для этого. С твоей... Не, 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 мой дорогой. С твоей не помощью не. я найду железных не феликсов отец. в Соединенных Штатах. Завербую твоих из Закарпатья. Ищите. Выбор большой, ребят. Здесь выбор большой. Ищите. Я человек мирный. Мирный, мирный. мирный Это мирный. называется да. вот этот воинствующий пацифист, мать. Как в синакси мгновениях весны, которую рала Ростислав, Пляд. Да, да уж, да уж, да уж, батенька, да. да уж. Да. Ну что ж. Ладно. Ладушки, э, товарищ, верь, придет она. Пройдет Верна, она, нет, венитатель. товарищ Верь, пройдет она и демократия, и гласность, и вот тогда госбезопасность, Виталик, припомнит ваши имена. Наступят ваши имена. <связательно> спасибо за хороший вечер. Да, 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 мы с тобой еще встретимся, Витал, обязательно встретимся. Да, спасибо, У нас, кстати говоря, с, э, после ближайшего заседания Думы нашей э, будет допущено использования следственных изоляторов э, органами ФСБ. Сейчас это все принадлежит пенитенциарной системе. А вот после принятия этого закона... Дорога надо реформировать. надо... После принятия этого закона... Органы ФСБ смогут содержать пусть собственные они, пусть изоляторы. Пусть Лефортово, они, да. они в первую очередь себя начнут. Не ну, знаете, Ветл, нет, как... ну, не, не с, как меня, говорят, не с так, меня. Не с меня. Не с меня. Из, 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 из Соединенных из Штатов, нет, Штатов. Из Соединенных Штатов. Ну, ты же понимаешь, как бы если бы мы с тобой работали, я бы тебе бы был всей душой. А так и вижу: ну, скользишь, Веттал, скользишь. Обидно это. Обидно. Я понимаю, обидно, что не, не можно найти сразу. Ну, понятно. Дело. Я понимаю, но что? придется передать тебя в ФБР с твоими мыслями. Хорошо. Не вы первый, кто это предлагает. Не вы первый. Ну, хорошо. И не вы последние. Хорошо, друг мой, хорошо. Значит, на этом мы а, порешим. Спасибо вам за разговор. Потом мы порешим. Вынуждаешь да. ты меня к нехорошим действиям? Вынуждаешь? Да. Приятного аппетита. Не люблю я этого. Да, ну вы спьете. Это ваша вот эта вот развратная вода, ужасная. Такая. Я такое не пью. Ну, развратной воды нам подсадили нас, а сами не пьют. Ты посмотри, какие. Ладно, давай. Думать надо, мы думать надо. Давай, Виталик, думай, думай. Подумаешь, как меня найти? Город Белгород, улица Кубкина, 1, Белгородский городской военкомат. Давай. Спасибо. Спасибо. Ты ж такие подлоборыц, а? Живя майже половины життя в Сполученных штатах и все, блин. А як працювати на російську, так ні. В Америці хочу, в Америці хочу жити. От це ж гніди які. Так, друзі мої, до нас завітав шановний пан Микола, канал Дід Микола. Закликаю вас підписатись на цей канал. Дуже крутий. Дід Микола дуже-дуже крутий. І я вас закликаю, не. Бути байдужими и поддерживать войско, наше войско, украинское войско.